Вітаю, друзі. Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій розумник сьогодні, експерт Джорджіан стратег Атлантик центр, автор Ютуб каналу новини Кавказу Васадзе. Гела я рада вітати вас у нашому ефірі. Доброго ранку, слава Україні. Героям, слава, звичайно, будемо говорити про події, які наразі відбуваються в Грузії, відомо про те, що парламент країни обійшов вето президентки і ухвалив скандальний закон про іноземних агентів. Давайте пояснимо для початку нашим глядачам, ну, власне, в чому суть цього так закону. І скажіть, будь ласка, чи шляху назад немає, тобто цей законопроект вже стане законом? Ні, ну він уже став законом, скажімо, стане законом, вот, в ближайше време, коли його підпишуть вмість президента парламенту, Но... Дело не в этом. Действительно, пути назад нет. Пути назад нет в, в, плане того, для грузинской мечты. Есть вариант, что Конституционный суд примет этот закон, не примет этот закон и объявит его антиконституционным. Но это будет уже не про власть. А в Конституционном, так как в Конституционном суде у нас у грузинской мечты твердое большинство, то я не думаю, что этот закон отменит. В чем суть этого закона? Суть этого закона в том, что все неправительственные организации, в том числе и, э, и те, которые получают э, гранты от наших стратегических партнеров, а стратегические партнеры Грузии, напоминаю, это Соединенные Штаты, Европейский Союз, Украина, Турция, Азербайджан, да, должны будут зарегистрироваться в качестве иностранных агентов, да, в качестве агентов иностранного влияния. Ну, какая разница? Должны будут соответствующую значит, информацию размещать у себя на сайтах. Это первое. И второе, что самое, должны будут предоставлять еще и информацию обо всем, в принципе, информация о финансовой отчетности и так далее, и тому подобное, Министерству юстиции. Это и так предоставлялось Министерству финансов, так как это, понятно, налоги и так далее. Но сейчас вот Министерство юстиции, и самое, конечно, скорее то, что должна будет выйти соответствующая плашка, уже большие неправительственные организации сказали, что они не будут в этом участвовать. То есть они будут готовы платить штрафы достаточно серьезно 25 тысяч лари. Но что касается небольших неправительственных организаций, у которых нет постоянных грантов или есть небольшие гранты, вот им будет очень тяжело. Практически это означает, что или же они согласятся с условиями игры, или же они будут уничтожены, потому что платить по 25 тысяч ни у кого нет возможности. А у тех, скажем так, а плашку и на ставить тоже достаточно оскорбительно. Поэтому ну, на растяжку поставили достаточно серьезно. Они знали, что делали. Но это, скажем так, это вот эта часть проблемы. А большая часть проблемы это то, что это индикатор поворота внешнеполитического курса Грузии. Я скажу, что это не единственный индикатор, но это индикатор, который ты Буквально вчера значит, решилась судьба глубоководного порта Анаклия. Строительство. строительство это задумывалось еще при коммунистах, причем при советской власти, но тогда советская власть кончилась. Потом очень серьезные планы были, во времена Михаила Закашвили, к сожалению, не удалось осуществить, потому что тоже времени практически не хватило. После этого э, американская компания должна была построить этот порт, ее буквально выдавили из страны. И вот сейчас мы узнали, что победила китайская компания, китайская сельдапурская и все бы ничего, если бы эта компания не находилась бы под международными санкциями. Понятно, что Анаклия сегодня рассматривается как альтернативный порт Новороссийскую, который находится под ударами ЗСУ. И понятно, что она будет обслуживать, откроет железную дорогу через Абхазию, и она будет обслуживать китайский транзит по северному маршруту. Что, кстати, блокирует развитие транскоспийского коридора, через страны Центральной Азии, альтернативного России, через страны Центральной Азии и Южного Кавказа. А это, в свою очередь, создает очень комфортные условия для экосистемы России. Поэтому, когда в свое время мне говорили, что грузинская власть, она пророссийская, я всегда отвечал, что она не пророссийская, она про бабло. Потому что, в принципе, ну что же про из Москвы никто не звонит ей, и так далее. Но действия грузинской власти в целом устраивали Москву. Сейчас мы можем сказать прямо грузинская власть, да, она пророссийская. скажите, пожалуйста, ну, власне, а что наразі добывается на улицах Тбилиси, так? Вот в ЗМИ, в частности, про то, что на 2 червня анонсована снова такая велика акция протеста, то есть с этой точки зрения, скажите, пожалуйста. Да, будут ну, протесты. И не только, вначале это была молодежь, сейчас не только молодежь, сейчас практически О, широкий слои, что называется, население протестует. Но опять-таки этот протест пока не приобрел политическую форму. То есть э, наша оппозиция находилась в плачевном состоянии, поэтому те, кто говорят, что это сделано для того, чтобы выиграть выборы, нет, это сделано не для того, чтобы выиграть выборы, выборы, выборы они и так выигрывали, а сейчас они поставили под угрозу выборы. Ну, вопрос в том, как этим воспользуются оппозиция, потому что это достаточно широкая электоральная база, необходимо, значит, соответственно, хорошо подготовиться к выборам и сделать из выборов референдум. Реальный референдум о путях в Грузии, о в внешнеполитическом курсе в Грузии. Понятно, что власть ни за что не признает свое поражение. Понятно, что будет вот, массовая фальсификация. Но есть вопрос в том, какого уровня фальсификации. Если фальсификация будет большого уровня, власть не удержится. Скажи, пожалуйста, власть на эти протесты, то есть их природа мы на вас численность, то есть они уже что-то ну, такое масштабное. Можете больше, чем протест перетвориться, с вашей точки зрения? он и так уже очень масштабный. В Грузии никогда не было таких масштабных протестов. На улице выходят сотни тысяч людей. Такого никогда не было даже во времена революции РОС и даже во времена национально-освободительного движения. Куда уже масштаб Я пожалуйста, а чи корректно, в принципе, на проводят это параллели между Украиной 10 лет тому, так Украину Януковича, и, тому, и тем подъемом, которые разы в частности, происходят в Грузии? Ну, параллели как бы на лицо, хотя каждая параллели, они некорректны, потому что вы же понимаете, что абсолютно разная ситуация, абсолютно другая страна и абсолютно другой враг. Другой я имею в виду Практически один и тот же, в Москве. Но другой по состоянию. То есть, если даже, допустим, в 2014 году Москва не была готова ко многим вещам, например, к прямой агрессии против Украины, она делала это силами прокси и заняла Крым, оно а ну, не, не было наступления на Киев к слову. Сегодня уже эти ограничения все сняты. А в 2008 году Москва остановила военную гуманитарную операцию США, которую начали. Конечно же сегодня вообще об этом речи не может. Наша армия тоже узнавала, если что, она готова сопротивляться. Но для начала мы должны здесь решить вопрос. А то, что угроза военного вторжения России существует, это так. Реакция Европы, та, зокрема, так, Сполучених Штатів Америки, была миттєвою. Жозеп Борель сказал про то, что уряд Грузии сходит с европейского шляху, так, и он сказал, что Грузию может позбавить наверно статусу кандидатки на вступ до ЕС, но ну, то кто чисто до таких наследки может произвести. Ну, здесь хорошая поговорка снявший голову по волосам не плачет. Но ну, не интересует наши власти никакой статус кандидата или в ЕС. Понимаете в чем дело? Вопрос в другом. Вопрос в том, насколько Европа и насколько Соединенные Штаты заинтересованы в Южном Кавказе. Я не говорю про Грузию. Лично о Южном Кавказе и лично о перспективе Центральной Азии заинтересованно, если, они будут более активны. Пока мы видим на уровне заявления большую активность, но не более того. Было сказано со стороны Соединенных Штатов о санкциях. Какие санкции, против кого, тоже не было сказано. Европа вообще молчит по этому поводу. Может, они ждут выборов, так их можно и не дождаться, потому что сейчас может начать расслышиваться маховик репрессий, и будет уже поздно. Поэтому ну, находится в такой точке, в руках, нас ждет очень жаркое лето. И, я не, конечно, без поддержки наших партнеров очень сложно будет что-либо решить, потому что, да, народ на улицах, но народ на улице мало что решает, если нет политической поддержки и извне, да и внутри проблемы с политическим процессом. Я, я уточню, вот вы в говорите про то, что владу так місце, ну, не хвалили, а ведь ось европейская золота, может что Европа и европейская могла быть, а самих граждан. Ну, то есть как вам ну, дело в том, что, Дело в том, что нужно хорошо понимать, что когда наши власти говорят о том, что в 2030 году мы будем в Европе, они говорят исключительно для того, чтобы не нарушать Конституцию страны. У нас в Конституции страны записано что любые конституционные органы власти Грузии обязаны содействовать евроатлантическому и европейскому процессу Грузии. Так вот, ну, это, скажем так, та фраза, которая помогает им избежать обвинений в конституции страны. Ну, а по сути, мы же видим и суть комментариев, ну и так далее. Ви, зокрема, сказали так про те, що Сполучені Штати Америки, зокрема, Антоні Блінкен говорив так про е, санкції, він, зокрема, говорив про візові обмеження. Тобто це якимось чим знову ж таки впливає на, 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 на так, урядовці на вашу владу, чи знову ж таки це якби, ну, не є таким фактором? Ну добре, що хоча б о чому говорять, але настільки високі ставки в цій що, ну, якщо США і Європейський Союз. не покажут заинтересованность в Грузии, то, ну, побудем в русском мире, а что делать? Выбора особого нет, хотя понятно, что это принесет большие... Ну, во-первых, это будет трагедия для самой Грузии. Во-вторых, это очень серьезные проблемы принесет Украине воюющие, потому что это будет очень серьезное укрепление России. Это, еще раз говорю, речь не идет о Грузии, речь идет о всем Южном Кавказе. И перспективах связи России с Ближним Востоком, Средиземноморьем и так далее. Ну и, и, наконец, это будет еще один кирпичик в здании вот того, того самого СССР-полтора, почему полтора, а не два. Я объясняю, СССР два планировался, если бы они бы взяли бы здесь, на Киев, взяли бы Украину. Украину не возьмут. Но СССР-полтора они могут вполне выстроить. В принципе, весь план Путина сегодня заключается в том, чтобы выстроить СССР-полтора без Украины а потом мобилизоваться и уже как, при соответствующих условиях начать второй этап войны с Украиной. А сейчас, конечно же, им хотелось бы, чтобы было ввода перемирия, прекращение огня, ну или вот такое топтание на фронте, которое есть, его тоже в принципе устраивает. У него нет ресурсов для того, чтобы, скажем так, какие-то решительные действия предпринять и одержать победу. Но у нього є ресурси для того, щоб затягувати это все, і в то же самое время ми видим на примере Грузии, Грузії, як выстраивает свою політику на вніс контурі. Ви на початку на нашої розмови, зокрема, згадали так про те, що Грузію чекають парламентські вибори. Так, ну, так. Скажіть, будь ласка, в принципі, ті події, які наразі відбуваються, ну, тобто, мається на увазі, чи діюча влада збереже свої позиції, так, чи не збереже, в які конфігурації все це може ну, здійснювати. Тобто, ваши, как вы ну, я прогнозов не делаю, даже как не глотаю шпак и не заплюнаю змей. Но я единственное, что могу сказать, что по электоральным раскладам нет. Вот на сегодняшний день такая ситуация, если бы сегодня сохранились бы выборы, они бы не смогли бы сохранить свои позиции. Ну, никто не знает, что будет общем. Как себя поведет оппозиция, как себя поведет Запад, как себя поведут власти опять-таки. Поэтому, уже называется, будем посмотреть. В одном я уверен, что в нынешнем состоянии власти ни за что не признают. Поражение, это означает, что нам придется иметь дело опять с революционным сценарием. Как бы это было бы не печально. И как бы это Но опять-таки, опять это, скажем так, серый срок. Ожидаемое событие. Это всегда есть черной лебедь. Неожиданно. Діла, якщо дозволите, ну хотіла б запитати вас, зокрема, вашу точку зору щодо подій, які наразі от, зокрема відбуваються в Україні. От як ви, зокрема, як Грузія в принципі бачить ту точку, в якій наразі знаходиться Україна, і як зокрема виглядає підтримка так, України нашими партнерами? От ну здавайте, я не буду говорити за все Грузію. Давайте я скажу за себе. Все таки так, будь та, ласка, будь ласка, ласка. Та, можливо, та, про та, своїх знайомих, та, що говорити. Значит, что касается моей точки зрения, естественно, то, что происходит по форме правильно, по сути, это издевательство. Потому что понятно, что у Соединенных Штатов, у всех стран Европы есть свои интересы. И понятно их опасения и того, что безумный Путин махает ядерной дубинкой, и того, что в общем -то, Россия развалится, и вот эта же самая ядерная дубинка может оказаться в руках людей с еще более низкой социальной ответственностью, хотя куда уже более низкой социальной ответственностью, чем Путин. Но, понимаете, ну, в чем дело? Вот э, «Маэму шамэм» называется. И, а у Украины нет другого выхода. То есть согласиться с тем, что она будет уничтожена, и Украина не будет существовать. Не просто как политическая нация, а как э, нация, ну, возможно, будет существовать в качестве фольклорной группы. Я думаю, что сегодня в Украине мало кто с этим согласен готов. А альтернативы нет. Значит, приходится сопротивляться. И я скажу так, что ну, невозможно. Россия не может победить. А вопрос победы в Украине это вопрос времени. И вопрос, конечно же, цены, к сожалению. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, що може кардинально зокрема так змінити переломити хід цієї війни, і і знову ж таки щодо підтримки так наших партнерів? Ну, тобто, спочатку ми чекали допомоги з ось, ось від сполучених штатів Америки, так півроку її ухвалювали ухвалювали. Так тепер знову ж таки на порядку денному стоїть питання і закриття неба, і зняття обмежень, так щодо використання американської в принципі, західної зброї по території Російської Федерації. Тобто, як ви вважаєте, знову ж таки будуть ось ці червоні лінії так зняті ось ці обмеження і? то не сможет прорвать эту ситуацию на ну, Мы уже видим, как эти красные линии отодвигались, отодвигались, и сегодня они отодвинулись уже в пределы Российской Федерации. Нанесение ударов по Российской Федерации. Так что это все будет. Другое дело, что да, у Соединенных Штатов особенно, и у Европы тоже, но у Соединенных Штатов особенно есть достаточно ресурсов для того, чтобы просто предоставить их Украине. И это решило бы вопрос. Я не знаю, я сейчас не знаю, как бы это решило за какое время, но это бы решило бы вопрос достаточно эффективно. Понятно, что мотивация у украинцев есть воевать и при необходимом оружии. Ведь смотрите, что получается. Получается то, что обладает громадным преимуществом и в живой силе, и в технике, и в боеприпасах, и во всем остальном, русские ничего не смогли сделать за это время. А это больше, ну почти год. Будем честными, потому что то, что мы говорим, то, что не было поставок, это одно, а когда были поставки, разве они были достаточными? То, то есть вы можете себе смоделировать ситуацию, что было бы, если бы такое же преимущество было бы уже на стороне Украины, а не на стороне России. Естественно, в Украине куча проблем, естественно, в Украине куча того, что мне не нравится, и о чем я сейчас не буду говорить на вашей передаче, потому что ну, вы это знаете лучше меня, гораздо лучше. Но, опять-таки, альтернативы нет. Альтернатива, альтернатива сдаться, она не рассматривается. А, а других альтернатив нет. И, то есть, первое мы уже сказали, это резкое наращивание помощи Украины, причем как финансовой, так и военной. А второй вариант тоже возможен без всякого этого. Россия в любой момент, как и всякая империя, тем более империя прошлого, может рухнуть под Будом сосудних противоречий. Коли це працює, то може произойти завтра, а може произойти через 20 століття. От того, вот. що не Так, ви ж бачите, що активізувалися зокрема бойові дії на Харківщині, так зростають нові виклики та загрози, це нові області, Чернігівщина, зокрема і Сумська область. З вашої точки зору знову ж таки відкриття. Ось цих ну. Міромростему мірово говорив про те, що в принципі Росія хоче відкрити новий фронт на півночі, аж міністр оборони. Тобто, з вашої точки зору, все це ну стратегія, тобто стратегічне бачення Путіна в цьому. ну, Тобто, до чого все він хоче підвести знову ж таки змусити Україну сісти за стіл перемовин? От, от, от ваше яке бачення? Я буду з якої воєнної експерт, благо у мене на каналі. Часто буває Михайло Саймульський і Юрій Федоров. стратегия Путина Стратегия Путина, но она очевидна в данном случае, она подтверждена вот этими очень уважаемыми военными экспертами. Растягивание Украины, значит, растягивание сил Украины. С другой стороны, но не могли в Киеве не понимать, и, конечно же, понимали, что сейчас вся линия, начиная от границы Беларуси, Беларуси, Беларусью эта страна еще не стала. Страна все еще Белоруссия, пока там Лукашенко. Беларусь до Черного моря это все линия фронта. Это все линия фронта. И ожидать удар можно в любом направлении, в любое время. Это понятно. Но другое дело, мне интересно, если в Сумской области начнут наступления, то есть фактически они перекроют единственный газопровод, который все еще их связывает с Европой, и все еще там поставки. Вот это мне интересно. И своим друзьям венграм они, в общем-то, подложат большую черную свинью. Потому что все остальные уже перестроились. А вот венгры и словаки не перестроились. И получается еще газ по этому маршруту. Ну, но это уже проблемы венгров и словаков, а не в Украине. А если они решат проблемы в, основном, в области, то я не думаю, что газопровод не пострадает. Скорее всего, пострадает. Діла, на жаль, я знаю, що ми маємо дуже мало часу. Так, у вас наступний ефір. Я щиро дякую вам за те, що ви знайшли можливість та включилися до нашого ефіру, і дякую за всі ваші цікаві відповіді. Звичайно, будемо слідкувати за подіями та будемо аналізувати і я, користуючись нагодою, вас обов'язково запрошую на наш ефір. ще. Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання. Ще раз дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах.